Поверив алгеброй гармонию, я не скорблю о непроторенном, поскольку всякая теория мертва без практики истории. Моя история не шуточна, по сотне стран и мне за 70, и по теории закончится уже вот-вот, я не в претензии. А посему даю гармонию, слагаю строчки и не вякаю ни в Ницце, ни в Евпатории, а там, где их слагали всякие другие же вполне практически не одобряли их сложение. Но мне уже не светит каторга, хотя я мог бы канонически. И вот итог моей проверочки, спешу его поведать публике. Я истово служил гармонии, она не славой мне, ни рубликом. Мораль понятная на практике, хотя в теории есть случай. Она хоть дама и приятная, но все-таки есть много лучшие. А вы с обзорами горящими, служение музе дело случая. А посему займитесь практикой, себя и зрителей не мучая. Другие же вполне практически не одобряли их сложение. Но мне уже не светит каторга, хотя я мог бы канонически.